Всем привет! Вот они, декоративные заклепочки. Здесь будут такие же, вот в этих местах. Это будет подача воздуха. Одна из подач воздуха в камин. Ну, здесь эта крутилочка будет. Там будет внутри ходить шиберочек, закрывашечка, который будет закрывать вот эти два подающих отверстия. Пока вот показываю элементы, которые получились. Вот такие вот. Причем еще второй такой будет. Вот. Причем это низ камина будет. Сюда будет поступать воздух, который будет проходить по боковым каналам из профтрубы и попадать в верхний коллектор. Вот в этот. Вот по этим боковым каналам. Верхний коллектор. И дуть он будет. Вот здесь будет прорезь. Дуть он будет на стекло. Отбойничек будет приварен. Направляться на стекло. Это будет так называемая система чистое стекло. Надеюсь, будет работать. Как говорится, будем поглядеть. Пока вот элементы такие. В общем, это начало этого проекта. Всем пока!